нас есть точки соприкосновения. Старинных фото, черно-белый флёр, ажур зонтов, меха, корсеты, шляпки, картинность поз, объятия, охапки прекрасных роз и страстно нежный взор, галантный вид внимательных мужчин, признание пылы, поцелуи ручек. Для милых женщин нет подарков лучше, чем слышать комплимент не один. В мечтах я отправляюсь в высший свет, сажусь в карету в модном кринолине, в объятиях утопая господина, и не могу ему ответить «нет». А наяву одна цветет сирень, не барыня и даже не крестьянка. Я рада, что сама себе служанка, что впереди обычный теплый день. Всякие у меня мечты. Он целовал ей ласково руку, она представляла себя баронессой, припомнив сюжет неоконченной пьесы, где тени любви предвещали разлуку. Он пел ей песни про дождь и осень, она развлекалась мечтами о лете, ждала, что найдется счастливый билетик обратно в тепло, если веровать очень. Он был галантен, дарил ей розы, она поцелуи сдувала с ладони и знал, мечты ее медленно тонут в банальности слов и учтивости позы. Вот из какой-то этой серии у меня как-то вот почему-то стало вот так писаться какой-то период. Ну, ты любила ходить в дорогое кафе, смаковать шоколад и французские булки, надевала атласную юбку гофре и манто из седой чернобурки. Ты любила смотреть из окна на людей и, плывя по волнам одинокого счастья, рисовала картинки из радостных дней, ведь мечты навсегда в твоей власти. Ты могла не спешить, знала, дома не ждут, только тишь, воцарившийся там благодать. И особенный свой, пусть убогий ее, в этом жизни подарил счастье. И меняла наряд на небрежный халат, и пила молоко с простого стакана. Вспоминала, как сладко горчит шоколад, теше душу временно обманет. Витают души в замкнутом пространстве, встречаясь на экранах интернета. Приюты ищут или постоянство, а может без вопроса и ответа. И снова ночь болит в пробитом теле. Идешь на огонек в онлайн устало, все спят, а ты остатки множишь, делишь и думаешь, а много ли осталось. Связующими ниточками встреч сияет маяком онлайн надежда. Пусть будет твой призыв в ночи замечен. Ты только для чужих такой, как прежде. Такое же блуждающее сердце зеленой точкой шлет тебе привет. Возможно, сможешь чуточку согреться, задать вопрос и найти ответ. Теперь мы послушаем вот этот замечательный романс, который Светлана Дольче написала. Он музыку писал, она стихи. То есть Андрей Быков, который писал музыку, это, в общем-то, о наших с ним отношениях. Стихотворение было, которое таким стал красивым романсом. Показываешь на меня. Ну, потому что романс – это твое произведение. Где белоскрипка, а рояль абаз, то замедлялся.
Увлечена прохладой клавиш, и скрипка издавала нежный звук. Дуэт фальшивой нотой не обманешь, и звуки, поглотив реальный мир, вдруг вознеслись куда-то в поднебесье, устроив вдохновенья, светлый пир, и музыкантам вся с собою вместе, устроив вдохновенья, светлый пир, и музыкантам вся с собою вместе. Речи были краткие и тихи, слова на музыку легко ложились. Продолжение темы любви. Как легко полюбить молодую. Как легко полюбить молодую, ясный взгляд и улыбка весны, и желанием горят поцелуи, милый голос и легкие сны. Как легко полюбить молодую, гибкость линий, фигура и рост. Невозможно смотреть, не волнуясь, яркость губ и сияние волос. Как легко полюбить молодую, гладкость кожи, глаза, макияж, стильный вид, и уходит, танцуя, ускользает, как зыбкий мираж. Я свой возраст совсем не скрываю, мне исполнилось чуточку за. Я умею любить, ты узнаешь, как сияют от счастья глаза, как сияют от счастья глаза. Лепестками на белую скатерть. Он дарил мне весенний букет ярко-розовых пышных. Говорил про любовь баритона, я его обнимала в ответ, распускаясь надеждой цветы, ароматом заполнив пространство, стали символом непостоянства. Я любила.
летит, лишь наступит рассвет. И прощая, смотря отрешенно, не казался так прежде влюбленным, избегал откровенных бесед. Он ушел, я настроилась жить, не идя за любовью на паперть, лепестками на белую скатерть облетала пионами жизнь. Позвонил, виновата. Малыш, как дела? Ты еще не спишь? Отвечать уже не дела. Молчишь. Наступает пора листопада, моросит, ты зайти не сумел. Целый босс неотложный дел, не оправдывайся, не надо, приди. Торопясь объясняешь, не спорю, только встреч больше не намечай. Тынет в чашке янтарный чай, отпускает себя на воле. Прощай. Дождь за окнами вымерший двор, ты умолкаешь презрительным видом, болью витает немая обида. В каждом молчании свой разговор. Ты выступаешь судьей и бойцом, и в обвинительном бьешься экстазе. Снова ты прав, и обидные фразы высокомерно бросаешь в лицо. Прежде, услышав твой пафосный вздор, молча терпела и все же любила. Ну, а теперь не смогла, не простила. В каждом молчании свой разговор. Теперь белая ночь, тоже, наверное, вы слышали. Ну, все равно лето близится, поэтому про белую ночь. Спустилась ночь огромной белой птицей, покой и сон до самого утра. Туманный полог северной столицы рассеял жар закатного костра. И, возведя мосты руками к небу, усталый город просит тишины. К речной прохладе наклонилась верба, и птичьи трели больше не слышны. Умолкли голоса и звон трамвая. Санкт-Петербург застыл в молочном сне. Сады и парки тихо замирают, и в Невской отражаются волне. И памятники, вспомнив о величии, устав от повседневной суеты, застыли в одиночестве привычном, глядя на город важно с высоты, затихших подворотинам филады, чугунные вензи кованых ворот, витают у них и тайны, и баллады, и души тех, чей образ у нас живет. Стихотворение про наш великий город и немножко про моих родителей и вообще и про меня, наверное. И тоже, в общем-то, об этом же, что и о том, наверное, что вот, к сожалению, время быстро бежит, каких-то людей мы теряем. Вот следующий романс будет тоже об этом. Вот. Теряем любимых людей, теряем родных, близких. Ну, вот, называйся к твоему родной Ленинград. Мой родной Ленинград, сколько ты унаследовал, сколько жизней прошло мимо окон твоих,
у чугунных оград, где канал Грибоедова, ты, быть может, запомнил тех юных двоих. Их семейный уют, символ счастья и святости, был надежен и прост, без особых затей. Коммунальная жизнь верх студенческой святости согревала сердца и роднила людей. В этом тихом дворе за оконными рамами паутинки хранят разговоры и смех. Я училась ходить, взявшись за руку мамину, и родителей взгляд был счастливее всех. Этот темный подъезд бережет ожидание дремлет эхо шагов в мелких трещинках стен. Выпускной прозвучал грустной ноте прощания. Дан курсантам приказ уезжать не совсем. Но родной Ленинград в старых стенах и улицах, в полумраке дворов, вензелями ворот, в анфиладе мостов, что устало сутулиться, сохранятся навек метки тех, кто уйдет. Наше следующее совместное произведение со Светланой Горчевой. Надевается «Прошу, ты всегда меня ждёшь». С дивана встал шажок и остановка, потом зевнул и почесал в ушах, подумал, зря не сделал рокировку,
Куда опять ушла моя ферзя? Наверное, прически, тряпки, бровки. Нет, это ей прощать никак нельзя, ведь за порядком не следит плутовка. А королева сразу тут как тут с разбегу приняла его в объятья, проверила, как пешки пыль метут, как поживают шахматы собратья. Прошла диагональю в коридор, всем пожелав здоровья, мира, счастья. Сказала королю, что спать позор, поэтому в хозяйстве все напасти. Король дремал, спал на посту солдат, слоны ушли и ускакали кони. Упала ферзь, услышав слово «мать». Король дремал. Он ничего не понял. Ну вот, какая молодец. Я так не могу рассказать. Она, видите, как здорово спела. Артистично. Ну а теперь, вот, отдавая дань певицам, я написала, правда, это стихотворение Ольги Калантаровой, но это не важно. Я считаю, что у всех певиц и композиторов все равно одинаковая душа. Она откликается особым образом на все события и на стихи в том числе. В первую очередь даже, да? В раннем детстве, как ангел, спала в колыбели. Каждый звук вызывал трепетание ресниц. Она слышала музыку, звоны капели, шуме моря и пение птиц. Звуки падали сверху седыми дождями, и мотив подбирал нотный стан проводов. Она слышала музыку ветра ночами, легкий шорох увядших цветов. Не спалось от симфонии любовных желаний, бился пульсом смычок в тонких струнах души. Она слышала музыку пылких признаний, нежно клавиш касаясь тишины. Билось сердце взволновано в ладком сонансу, серенада, луна, темный сад и балкон. Она слышала музыку страстным промоком и дарила их всем, кто влюблен. Не важно, кто влюблен. Мы живем в нашу жизнь, правда? Певица пела опять. Тепло почтение в полумраке зала, романса страсть, как пламенный призыв. Певица пела, публика внимала, о прозе дня на время позабыв. Слова и ноты облачались в голос, звенела скрипка пенью в унисон. Взлетая птица в драматичном соло, срывалась вниз на тихий томный стон. Прохлада клавиш, алый бархат розы и серебристо-черный шелк парчи. Рыдало сердце, набегали слезы, дрожало пламя, плавя воск свечи. Тепло почтение в полумраке зала, романса страсть, аплодисментов взрыв. Концерт окончен, публика внимала, про серость дня на время позабыв. Вот мы хотим, чтобы немножко вы забыли про наши, да, эти будни. Ну и дальше у нас будут стихи о, ну тоже они немножко шуточные, о поездке такой интересной. Поэтому я вам прочту стихи про разные города, которые вот не исключено, что героиня следующего романса тоже может попасть. Она много чего хочет от жизни. Ну и молодец. Я очнусь от зимы, от заснеженных серых туманов. Ожидая тепло, приготовлю рассыпчатый плов,
как готовят стани, где песчаные волны бархана, кроме пышных платанов и тени несбывшихся снов. Я отправлюсь на юг, долгий путь из моих ожиданий, и вернусь в Ашхабад, город детства, которого нет, только память хранит о двух прежних забытых названий и тенистых аллей, и глушенных и бархатный свет. Я не знаю тебя, белый город, и солнце, и камни. Я любила тебя, твой уют невысоких домов, твой размеренный ритм и приметы истории давней, самобытный акцент ашхабадских особенных слов. Я очнусь от зимы, и забвение восстану пиалы, и миндаль с курагой, заварю себе байховый чай и вернусь в Ашхабад, тут где сердце частичка осталась, там, где детство сияет, не меркнущий солнечный рай. Я вообще там жила только с 15 лет, но вот как-то помнится юг, и вообще как-то он засел у меня в душе. Еще один город. Город Эль-Тур. Это Египет. Это единственное место, где я за свою жизнь побывала за границей. Город Эль-Тур на песке, как мираж или небо. Терпкая ночь, монетки серебряных рыб. Раннее утро молитвы возносится к небу. Купол мечети, сияющий звездами ним. Там уже в 5 утра еще темно, там же черное небо, яркие звезды. Там в 5 утра еще мы спим, а там уже молитва, причем громкоговоритель. Такое чувство, что тебе это вот в уши просто. Спать невозможно, вот так было. Красное море, лазурево-синие волны. Здесь обозначен жемчужиной Древний Восток. Парус натянут, мчится от берега вольно, серфер, поймавший стремительный ветер поток. Впасть в полусон под египетским жарким светилом, слушать шипение волны и шуршание песка, и говорить о любви полушепотом милым, нежно касаясь губами волос и виска. Щиплют глаза, а быть может сгрустнулась немножко, дома зима, замерзающий Финский залив, тихим аккордом играет губная гармошка, ветер доносит чужие слова и мотив. И еще один город, это смешная история, я увидела, что табличка на фотографии в интернете написана Куба-Таба, я думаю, почему Куба, интересно, но оказалось, у нас есть тоже Куба на Северном Кавказе, только Куба-Таба. Вот написала такое стихотворение. Здесь не крутят сигары, здесь обычный табак. Крокодилов не жарят, сеют гречку и злак. Здесь полно винограда, здесь встают на заре. Дружно веники, все веники, которые у нас на рынке, это точно оттуда. Я точно говорю, там стоят вот такие здоровые эти... я не знаю, полки, и все вот так в вениках, по на протяжении всей дороги сплошные веники, вот такие. А какого дерева эти веники? А это кусты. Не просто. Хвоя. Да? Да. А не знаю. Это я видела на фотографии. Хвоя, хвоя. Здесь не пляшут ламбаду, здесь лезгинка в ходу, не поют серенады под балконом в саду. Угощайся кебабом, другу чачу налей. Здесь село Куба-Таба, среди гор и полей. Ну вот это такие есть всякие интересные города. А теперь, Светочка Дольче, да? Да. Тогда можете сидя. Нет, а вам неудобно стоя? Нет, нам так все равно. Как вам удобнее? Нет, я привыкла стоя. Я думаю, держать тяжело. Видите, держать. И громкий, и гитара такая. Я привыкла. Закалка. Так. Песня называется «Три волшебных слова». Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Любимый мой, забудь о долге, у нас с тобой медовый месяц. Прошу, хотя бы ненадолго, отправимся на море вместе. Я для тебя на все готова, ты стал единственным моим. Скажи мне три волшебных слова, люблю, куплю и полетим. Работа, будни надоели, нас ждут прогулки, танцы, бары. Прошу, хотя бы на неделю купи билеты на Канары. Я для тебя на все готова, ты стал единственным моим. Скажи мне три волшебных слова, люблю, куплю и полетим. Отдых наш пройдет чудесно, морские пляжи так красивы. Прошу, хотя бы дней на 10, купи билеты на Мальдивы. Я для тебя на все готова, ты стал единственным моим. Скажи мне три волшебных слова, люблю, куплю и полетим. Желтеют листья, скоро осень, и тихо слышно ванной тикет. Прошу, хотя бы дней на 8, купи билеты нам в Египет. Я для тебя на все готов, ты стал единственным моим. Скажи мне три волшебных слова, люблю, куплю и полетим. Терпеливо жду ответ, мелькой будет, проходят ночи. Прошу, продлить тепло и лето, купи билеты, ну хоть в Сочи. Сказал ты три волшебных слова, люблю, куплю и полети. Я для тебя на все готова, ты стал единственным моим. Сказал ты три волшебных слова, люблю, куплю и полетим. Я для тебя на все готова, ты стал единственным моим. Ты стал единственным моим. Ура! Мы в отпуск полетим! Еще одна песня, которую я исполню не под гитару, а под фонограмму. Когда, ну, мне Ирочка дарила книжки, да, и вот книжки я вот, у меня вот первая песня, которая делалась, это была вот «Ответ», где жена тоже, ну, в начале программы я пела, да, где у людей разные жизненные ценности, да, вот, а потом это обнаружила вот это стихотворение «Фламенко», и вот у меня сразу пошла музыка, а я позвоню Ире, она говорит, а у меня уже, говорит, есть такая песня. Уже Андрей Быков написал. Ну вот, но тем не менее, все согласовали, дали добро. И вот у меня своя версия родилась. То есть есть две песни «Фламенко» на музыку Андрея Быкова и на мою. Итак, «Фламенко». Thank you.
гитара надрывно звучит, мне страсть любовной оттенки, как знойного солнца лучи, огнем обжигая фламенко, как знойного солнца лучи, огнем обжигая фламенко. Мотивы из Испании яркой звучат и надрывной жарко, в них страсть и печаль. Здрасте, печаль. Трепещет под знамя свободы, звучащая песня тоска, взлетает к небесному своду, звучащая песня тоска, взлетает к небесному своду. Мотивы спали яркой, звучат и надрывной жарко, в них страсть и печаль, в них страсть и печаль. Мужчин, у нас здесь вот один представитель среди нас всех. Мы заранее поздравляем вас, всей нашей команды, с наступающим праздником. Тоже творческий. Да, это наш человек, это точно. И спасибо всем из студии поэтической нашей Красносельской, и тем, кто, вероятно, к нам примкнет, здесь есть и такие. Пусть скорее завершится февраль, и уходят седые морозы, там и дымка стекает печаль, в ожидании желтеет мимоза, и, почуяв весны аромат, побегут ручейки по асфальту, с каждым днем приближается март, с голубиными брачными сальто. На свидание помчатся коты, и потянутся веточки к свету. Для любимых готовьте цветы, готовьте для любимых цветов. Женский день – лучший праздник планеты. Спасибо Я, наверное, вот выражу мнение всех сидящих сегодня в зале. Извините, сумка подумала. У меня всегда так как-то вот
я сюда, всегда вот хорошее настроение, всегда знаю, что будут прекрасные выступления, потому что в этом зале, как и маленьком, но всегда блестяще проходят все праздники, концерты, выступления и поэтов, и певцов. И, ну, просто здорово, молодцы, вот коллектив, да. Я вас обожаю. И мы вас помним. Как здорово, что много раз в году в библиотеку с наслаждением я приду, где публика всегда так хороша, и от восторга раскрывается душа. И вот сегодня здесь певица и поэт создали творческий, прекраснейший дуэт.